Всем привет, дорогие подписчики и гости канала. Вы на канале Hard Reset Info, и сегодня я вам покажу, как на Xiaomi Poco F3 включить Bluetooth и подключить ваше Bluetooth устройство. Для этого нам стоит перейти в настройки, пункт Bluetooth, и поставить галочку возле «Включить Bluetooth». Также мы можем сменить имя нашего устройства, и вот в данном пункте нам доступны все устройства, в которых есть Bluetooth. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи!